Добрый день всем. Настало время мотор Птахи собирать. Были проведены некоторые операции. В частности, попритирал все плоскости стыковочные. Вот на лепестковом клапане. Здесь. На крышке коробки. Перемыты были детали, закуплены новые винтики под внутренний шестигранник, вырезаны две прокладки из паранита толщиной 0,8 мм. Также проведены доработки поршня, в частности увеличены окна продувочные, немножко вниз их расточил, потому что их неправильно сделали. Вот это вот пятнышко белое, это заваренный с торца палец поршневой. То есть одна бабышка, вот видно, глухая, в ней еще видно остатки кольца. То есть ее заварили после сборки уже, но это сделали потому, что не было возможности или не додумались просто заглушить поршневой палец, потому что продувка тут развернутая в моторе, поршень стоит вот так вот, с этой стороны впуск, с этой стороны выпуск. Если не заглушить палец, то в определенный момент впускное и выпускное окно просто благодаря пальцу находится на одной плоскости, и часть смеси просто улетает в выхлопную трубу. По поршню еще была доработка днища небольшая. Вот видим, что оно немножко выпуклое стало. До этого оно было плоское. Я снял по краям примерно 0,8 мм по поршню. Это ему не повредит. А в центре площадочку вот эту вот не трогал. То есть это еще родная. По высоте как стандартная. Кольцо на этом поршне еще хорошее. Зазор его проверял. Далее начинаю с лепесткового клапана. Подрезал винты, крепящие лепесток. Раньше они торчали, сейчас практически заподлицо. Один утоплен, второй практически вровень с корпусом. Сам лепесток текстолитовый, развернул его другой стороной и поставил на место. Теперь он прилегает полностью. До этого было прилегание, не было прилегания, и там на краю зазор составлял больше, чем полмиллиметра. Естественно, это не могло хорошо влиять на работу двигателя. Подшипничек с коробки передач. Родной, вымыт, без всяких люфтов. Ну, теперь потихонечку начинаем сборку. Да, кстати, забыл упомянуть еще коленвал. Вот палец. Коленвал была запрессована втулка бронзовая. Видны такие ямочки. Вот. Это я сделал специальные канавки для более полной смазки пальца по всей ширине втулки, потому что смазочных отверстий всего два, здесь и здесь. Но надо, чтобы с них как-то масло растекалось по всей втулке, дабы не изнашивалось это соединение. Палец пока ходит туговато, но когда будет масло, здесь все будет в порядке. Пока у нас картер греется в духовке, пару слов о подшипниках. На коленчатом валу слева новый подшипник фирмы ZVL. Вот они в таких коробочках. Производитель Словакия. В этой
В этом производителе я уверен, потому что пользуюсь такие подшипники уже несколько сезонов на разной мототехнике, и проблем никаких нет. Эта половинка была уже нагрета, запрессованы оба подшипника и сальник. Сальник размерностью 28-12 на 7 фирмы Erix. Тоже очень хорошие сальники. Тут раньше стоял сальник почему-то 28 на 10. Видимо, предыдущие ремонтеры не удосужились обратить на это внимание. И, естественно, кромка этого сальника была вытерта полностью. И он уже пришел в полную негодность. Еще два сальничка. Это 28-17 на 5,5. Они будут установлены на... Это будет правый сальник коленчатого вала и сальник под ведущую звездочку. Его тоже нужно заменить, он задубел. Снова всем добрый день. Кстати, к сожалению, весь процесс сборки двигателя. Покажу только конечный результат, как она заводится. Карбюратор подключен, шланг идет к кранику, бензин залит. А сейчас попробуем завести.